Имя этой песни, оно такой удивительный настрой задает. Вот увидеть и услышать все, о чем поется в песне, вот со стороны именно чудес, небывалости, сказочности. И этот настрой, он помогает сразу услышать вот в звуках музыки чудеса. Там сразу представляется и такая снежная вьюга, такой падающий красивый снег. То есть сама атмосфера сказки ощущается, чудес. И само восприятие песни, явления, о которых поется, они открываются именно как чудеса. Это очень интересный опыт ощутить явления природы именно как чудеса. И в свете творческого комплекса, в котором находится эта песня «Весна в душе во все времена года», конечно, вот это состояние праздника, состояние чудес, какого-то волшебства, оно очень звучно, как мне показалось, вот именно этому настроению весны в душе во все времена года. Название «Чудеса зимы». Не одно чудо, а чудеса зимы. И вот начала звучать песня, и вот как же любя и каким таким открытым, вдохновенным и вдохновляющим сердцем смотрит поэт, рассказывает нам эту сказку волшебную, где ведь это же правда чудо, опять пришла зима. И вот снежинок рой опустив, да, вот каждое слово, вот такое восприятие его как чудо. Мне такое ощущение, что оно, наверное, и дает в жизни тоже такое чудо. И еще сам голос сказочный, мне кажется, он тоже, он из сказки, и он дарит это настроение и состояние и ощущение. Благодаря интонации можно ощутить сами чудеса. Вот что это? Почувствовать тот образ, который дарят эти слова. Каждая интонация, вслушиваясь в них, просто сердцем впитываются вот эти удивительные, волшебные, сказочные чудеса зимы, сибирской зимы. И просто ощущается, как это красиво. Знакомит нас с героиней сказочного мира. Чудеса зимы, и каждая строчка, она рассказывает именно о том, что творит зима, как она действует, как она проявляется. Показывает преображающие действия пришедшей зимы, новой зимы, несущей весть о новом тысячелетии, несущей свою заботу, несущей свое тепло, нежность, щедрость. Вот это соединение, оно рождает в душе какое-то небывалое такое чувство широты просторов и необъятности сказочных волшебств, которые происходят в этой сказке. Это чудо, которое может рождаться и рождаться в душе. Эта песня бесконечна в своих возможностях зарождения новых, на мой взгляд, вот хрустально чистых чувств.